Всем доброе утро, с вами Лена Нирвана, и сейчас я продолжаю свой поэтический, не вечер, а утро, поэтическое утро, продолжаю читать стихи. Всем, кому интересно, можно послушать. Итак, я начинаю. «Предавали меня те, кто прежде со мною возлежали и ели, обнимали рукою, целовали уста, в грудь себя ударяли, предавали меня и на улице не узнавали. И с тоскою на сердце понимаю порою, сколько Господа я предавала с лихвою. Цепь обетов собой волоча по дороге, неисполненность воли, преступление пред Богом. Мало мне наказаний, счастье мира не нужно, полоскаю в страданиях свою грязную душу». Дальше, следующий стих, «Крестный ход». «Все мы, темный приход, бедолаги и грешники, совершим крестный ход возле храма прибрежного, воспоем свет зари, благодать священно, во спасение земли крестным ходом смиренно, поживем во Христе и упьемся молитвою, не погрязнем во тьме, Серафим Адигитрия». Скорбь, юдоль, божественный чертог, не идет больше слезную соль, как вступить удалось на порог, а плывет иногда слеза, как роса, у божественных ног пролита. Скорбь, восторг, плачут лишь об увядших, угнетенных, озябших. Скорбь о нем — это взлет к покрывалу его, скорбь о нем — это плод в океане страстей. Скорбь, юдоль, скорбь подножья его, льется слезную соль, доколе мы не видим его. Дальше стих «Белые четки» называется. «Бусинками сыплется молитва, срок моих в холоднейший родник. Заискрилась, отгорела, пролетела битва, новый мост в судьбе моей возник. Расцвела, да заискрилась роза, что в огне страдает за меня, согревает в лютые морозы и ласкает теплотой храня. Бусинки подарены мне были в самом сладком сне, все грехи мои былые смыли, бусинки дарованы мне». Дальше стих «Приют души» называется. «Зачем душа преобразила голос, или этот страшный вой извне, светил лик в нем цвет пшеничный колос, слог святой ужель понятен мне? Зачем ступни бежите к скиту, здесь можно получить всего сполна, а мысли неустанно теребят молитву, как будто я не миру отдана. Мир, сцена с декорациями неба, законы, скучная посредственная роль. Мы угождаем злу, борясь за корку хлеба. Борьба и деньги причиняют боль. Отдать себя деньгам, склониться пред богатством. Работа бьет зарплатами по ртам. Утопия мы, государство, братство. Отдать себя любви, обманчивать те путы. О сердце, отомри, болезненные разлуки. Я думала, душа, куда ж тебя пристроить? К безвременью пришла, решила храмы строить». Вот такие стихи из прошлого. «Ночь молитвы». «Мой город мирно засыпает, день догорел дотла, и только ночь со мной встречают лампада и луна. Я совершенство угадала цветов, детей и слов, теснины жизни пожелала каменьев, стрел и роз. Ночное крестное стоянье дороже сонных утр, и все житейское познанье не стоит вечных двух, помилуй, Господи, словес, и все мирское ликованье не стоит умиленных слез, молитвы ночь, глубины покаяния. Так холодно, Боже, так холодно, так сердце болит без Тебя. Над бездной черные вороны кричат и ругают меня. Остывшие руки сложила я в молитве бесплодной своей. Живу бледноликую девою в юдоле бессонных ночей. Луна надо мной одинокая струит свой рассеянный свет. Так холодно, Господи, Боже мой, мне жить без Тебя на земле. Выхожу, крестясь, из ворот,
навстречу ветру и глазам прохожих, и, пугливо сжимая рот, бабка встрепенется на мои одежды. Над головой каркает ворон, чей-то взгляд полосует плечи, словно перьев и ладан на ворох за собою несу в этот вечер. И ступая на камни и розы, попирая ступнями землю, я ведомая кем-то угроза разгулявшемуся зверю. Таинственное время, безжалостная власть, космическое семя должно в меня упасть. Ослабленное множеством падений, украсть бы миг, чтобы стальные цепи моих верик так на судьбу похожи, так на любовь рассыпались, где я познала таинство свободного труда и возвратила времени художника в себя. От страха к надежде, от веры к любви, удушливое совершенство, заложенное в крови, от мысли к шедевру, трепещущему нервам и дрожащему от безденежья крепкого, родится припадок тоски. Я жить не умею, друзья мои, так, как вы. А как бы хотелось, хоть вечер на воле, не чувствовать вовсе ни страха, ни боли. Больно, повытергую струны строк, излучены творений вешних, бороздят простор жест вечного, троеперстного, лоб, живот, плечи. Какое-то веселье есть в ужасных пытках пьяной воли. Мир умер, вытек, сжался весь, сойдя с ума от этой боли. Какое-то злорадство дней, когда прижатый ожиданием и счастье неизбежное быстрей засеменит к порогу упования. Юродливо тесня порог расписанного златом храма, жуешь устами вечный слог, а сердце вопиет осанна. Распускается молитва, как цветок росой умытый, как иконы, встав с палитры, став щитом на поле битвы. Раскрывается устами словеса веков крещенных, над лесами и полями неба, царствие спасенных. Свет незримый, горний, льется из-за облачного града, чье-то сердце встрепенется и в слезах найдет усладу. В пасмурном, умытом мире каждому найдется место. Ангельской созвучной лире златоглавая невеста. Стих о Матрёне Московской. Матронушка называется. Птицей белой, незрячей, на руку мне села матушка Матронушка в каком-то сне. И спросила я святую, слезы не тая, как спасется в это время Русь, душа моя. Вы хватайте только крепче мою пяточку, я молитвою своей заступлюсь. Только чтите Божью матушку, не судите окружающих. Птица белая взлетела и умчалась прочь. О, Матронушка благая, прилетай еще. Не спасется Русь святая без святых своих. Ну, а матушка с иконы тихо говорит, вы хватайте только крепче мою пяточку, я молитвою своею заступлюсь. Только чтите Божью матушку. Не судите окружающих. Вот такой стих про Матрону. Живет во мне и скорбь, и страх, и взлет, и крах, крик в тишине. Безволье стонет расслаблением всех струн нутра, как кровь с пера мои мучительные бденья. Живет во мне, рублю с плеча, вздох плача и мудрость жертвы. А что тебе? Ты лишь свеча и колокол, и верба. Когда метут метели, и град бьет по лицу, как тысяча свирелей и арф, пою отцу земное аллилуйя и колокол в груди, и крест неся тоскую с молитвой на пути. Живое Божье слово, распятая любовь, две чаши в изголовье, а в них Христова кровь. Одна вдруг оказалась сладчайше вином, другая горше яда и стала мне крестом.
Я и желание у меня дурацкое. Бросить живопись и уйти в монастырь. И погода подстать ненастная. В сердце тот же покой и пустырь. Я полотна свои пошью на плащи, капюшоном покрою лицо. Жарко будет в растопленной мною печи полыхать цветовое вранье. Только вслушайся, как головешкой скрипит моя прошлая жизнь. Из песка и тоски, но из пепла дорог вновь душа возродит новый мир, новый Иерусалим. Вот на такой чудесной ноте веры в Иисуса заканчиваю свое поэтическое утро. Всем спасибо.